Уважаемые коллеги, дорогие пациенты, меня зовут Бузунов Роман Вячеславович. Я заведую Центром медицины сна санатория Барвиха, а также являюсь президентом Российского общества сомнологов. И сегодня я хотел бы поговорить о методе лечения храпа и синдрома обструктивного апноэ сна с применением внутриротовых приспособлений, которые смещают вперед нижнюю челюсть, ну или проще говоря, КАП. В общем-то, механизм достаточно прост. У нас дыхательные пути представляют из себя эллипс, если мы посмотрим сверху. Если нижняя челюсть смещена кзади, передний и задний размер дыхательных путей суживается, и вероятность того, что когда человек особенно ляжет на спину, высока, что дыхательные пути спадутся, или небный язычок будет биться и, соответственно, доставать до стеночек дыхательных путей, создавать феномен звуковой храпа. Если же мы вперед сместим нижнюю челюсть, вы увидите, как увеличивается просвет. И если здесь висит язычок, он перестает доставать до стеночек дыхательных путей и устраняется храп. А если у нас до этого были остановки дыхания, увеличивая просвет дыхательных путей, мы тем самым препятствуем спадению дыхательных путей во время ночного сна. Метод эффективен при неосложненном храпе и вплоть до средней степени тяжести апноэ сна, особенно у пациентов с маленькой смещенной назад нижней челюстью, так называемой ретрогнатией. Метод имеет свои очевидные плюсы и какие-то особенности. Но к плюсам относится то, что это практически сразу же мы ставим этот прибор, и он начинает работать. Мы ничего не удаляем, в отличие от хирургии, потому что там отрезал язычок, а потом уже его обратно не вернешь, и количество осложнений несколько больше, естественно, чем мы применяем какие-то неинвазивные методы лечения или не связанные с хирургическим вмешательством. Но в то же время метод имеет и свои сложности, прежде всего адаптация. Как любой протез, который человек должен носить в течение ночи, одевая его на ночь, нужна к нему определенная адаптация. И нужно сохранение своих зубов, по крайней мере 4-6 верхних и нижних зубов, и они должны быть поражены пародонтозом или не быть, допустим, повреждены какими-то другими заболеваниями, кариесом выраженным, или не должно быть там имплантов. Но в общем-то этот доктор, который вас проконсультирует по этому поводу, он оценит все за и против и сможет с учетом показаний и противопоказаний определить, нужен ли вам это внутриротовое приспособление или это капа. Почему я решил поговорить сейчас об этом? Дело в том, что у нас на рынке появился такой прибор Sonite, ну фактически это капа, которую человек может приобрести в аптеке и, соблюдая определенные инструкции, которые тоже здесь приложены, самостоятельно его установить в домашних условиях. Собственно, задача заключается в том, что приборчик погружается в кипяток, потом он становится мягким, вот этот зелененький материал, он становится мягким, потом несколько капа остывает, человек берет ее в полость рта, выдвигает вперед нижнюю челюсть и закрывает. В таком состоянии все застывает, и в следующий раз, когда эта капа оказывается в полости рта, нижняя челюсть автоматически смещается вперед, что, собственно, и обеспечивает основной лечебный эффект. Ну, я бы сказал, наверное, человек, конечно, может сам это сделать, но какая-то помощь доктора, оценка ситуации, показаний, противопоказаний и сам процесс установки, если доктор это делал уже достаточно много раз, наверное, это будет более эффективно, чем человек это сможет делать в домашних условиях. Хотя, еще раз подчеркну, такая опция есть, если у вас просто нет врачей в городе, в больнице, которые бы имели опыт работы с соответствующими капами. В чем плюс таких быстро устанавливаемых кап и достаточно относительно дешевых? Есть специальные капы, которые изготавливаются ортодонтами или стоматологами. Там достаточно сложная процедура. Берется слепок зубов, потом по этому слепку зубов, соответственно, делается силиконовая капа, которая потом еще определенным образом фиксируется к верхней и нижней челюсти, и существует механизм, который постепенно смещает нижний участок капы вперед и выдвигает вперед нижнюю челюсть. Да, в какой-то степени это может быть более удобные и более совершенные капы, но нужно сказать, что это достаточно сложный процесс, во-первых, и во-вторых, достаточно дорогой. Такие капы стоят 50, 60, а то и 90 тысяч рублей. А приемлемость субъективная кап, она составляет 50, 60, ну 70%. Если вы попали в те 30%, которые не смогут переносить капу, а вы ее сделали за 90 тысяч рублей, соответственно, можно сказать, что как-то вот зря вы потратили эти деньги. И что позволяет сделать эта капа? А она там в пределах 5-6 тысяч рублей стоит.
она позволяет оценить приемлемость. Если мы ее использовали, и человек может с ней спать, чувствует себя лучше, мы устранили храп, мы устранили апноэ, и приемлемость достаточно высока. Если потом человек хочет сделать более сложную капу, может быть несколько более удобную, но он уже понимает, что он адаптирован к капе, что он может ее переносить и что он чувствует от этого пользу. Это гарантирует то, что если он сделает дорогую капу, он сможет ее дальше применять, соответственно, в долгосрочной перспективе. А с другой стороны, еще раз подчеркну, что если человек сразу изготовил сложную дорогую капу, а потом не смог с ней адаптироваться к ней, то, увы, он эти деньги потерял. И лучше потерять, наверное, 4-5 тысяч рублей, чем потерять 50-90 тысяч рублей. Но я хочу сказать, что даже эти капы человек может использовать месяцы и годы, если она эффективно работает, если она удобна, если она не мешает, и нет необходимости использовать или применять более дорогую, серьезную капу. В целом, еще раз подчеркну, это достаточно простой метод, который эффективен у пациентов с неосложненным храпом и у пациентов с синдромом обструктивного апноэ сна вплоть до средней степени тяжести болезни. И я скажу, что касается западных стран, то по частоте использования этого метода он конкурирует с хирургическим и лазерным вмешательством. У нас некий перекос в хирургии. У нас в Москве порядка 150 центров, которые тотально отрезают небные язычки, если человек пришел к ним с храпом. Это не факт, что они помогают, но вот так сложилось. И здесь я скажу, что в развитых экономиках западных стран, где и страховые компании более контролируют, да и больше неких регуляторных механизмов по диагностике и лечению храпа, то частота применения внутриротовых приспособлений, она обгоняет даже частоту хирургических вмешательств. Еще раз подчеркну, конечно, метод имеет свои показания и противопоказания, которые должны быть оценены врачом, но это один из эффективных методов устранения нарушений дыхания во сне в нашем арсенале. И вы можете двояко поступить. Вы можете просто купить в магазине ее и сами попробовать установить, или обратиться к врачу, ну и в частности, допустим, в наш центр, где мы сможем оценить показания и противопоказания и помочь вам поставить эту капу и, соответственно, оценить ее эффект, адаптацию к ней и решить, как вы сможете дальше с ней или поспать уже и применять ее в домашних условиях, или, допустим, вы на каком-то этапе перейдете к более серьезной капе, которая будет индивидуально изготовлена для вас ортодонтами или стоматологами. Всем пожелаю спокойного сна, удачи, ну и постарайтесь не храпеть, или уж по крайней мере, если храпите, эффективно лечитесь, и ваши близкие вам скажут огромное спасибо. Всего хорошего, до свидания.